Фильм состоит из 3 разных глав. Одна, и, пожалуй, самая важная из которых история, точнее авторский документальный фильм «Дука», который рассказывает о герое, о большой абхазской душе, развитии страны, о станции Тамыш. Благодаря Гиви Зантария, начальнику станции, это место, пострадавшее во время Отечественной войны народа Абхазии, заиграло новыми красками. Маша Рудневская, кинематографист со своим мужем Алексеем Зенченковым, тоже кинематографистом, работает над созданием фильма. Она рассказывает, что приехав сюда в 2021 году и увидев вокзал, они решили, что будут снимать фильм. Познакомились с Гиви. Тогда и сняли первую главу. Съемки второй главы прошли в 2024 году, а сейчас процесс подходит к завершению. Это документальное кино, авторское документальное кино нашей ленинградской школы, так скажем, документальных фильмов. Больше наблюдений, то есть у нас минимальное количество интервью. Нам важно поймать вашу абхазскую душу. Поэтому Гиви Каныч у нас такой герой. Мы за ним наблюдаем за его семьей, за его родственниками, ездим с ним везде. За это время он стал реально нам дукой. В 2021 году Маша Рудневская с мужем, находясь в Абхазии, куда приезжали не в первый раз, случайно увидели этот вокзал. Кинематографист отмечает, было такое ощущение, что поезд ушел совсем недавно. С того момента они загорелись желанием снять фильм про станцию Гиви Зантария, который всеми силами старался улучшить состояние вокзала. То есть почему Дука? Это потому что его дети и внуки так называют дедушка. Вот, правильно, Дудука, да, Дадука, как-то так. Дети его называют Дука. Я подумала, вот это говорящее слово, которое в нем очень много теплоты, души, любви. Что может еще быть прекраснее, как Дука? На момент съемок первой главы состояние вокзала значительно отличалось от нынешнего. К завершению съемочного процесса станция преобразилась. Вокзал выглядит замечательно, если еще знать историю, что это практически делает один человек, и он инвалид. Да, как бы так же странно, что он хромает, а он, к сожалению, без ноги. Вот, то есть это очень такой важный момент, что он не лежит, не ноет, не ухаживайте за мной. Мы сейчас с ним везде ездим, вот уже 2-й год, и он выпрыгивает из машины, мы не успеваем за ним, за инвалидом, мы бежим, Гиви Каныч, остановитесь, не бегите. Он уже убежал, мы бежим за ним, снимаем. Вся семья Гиви Зантария также принимала участие в съемках. В первой главе зритель узнает о начальнике станции, железной дороги, вокзале. Во второй главе авторы показывают сельскую жизнь. Картина – это попытка раскрыть и показать простых людей, которые здесь живут. А в последней главе зритель узнает о развитии республики. Посыл – рассказать про мечту человека, как он столько лет ее не бросает и верит, что вот здесь пройдет у нас с вами туристический поезд, и я очень надеюсь, что его назовут в честь Гиви Каныча Зантария. Это моя мечта и вообще нашей небольшой съемочной группы. Съемки фильма проходили во многих местах Восточной Абхазии, а также в Гагре и Пицунде. Маша Рудневская признается, что начальник станции достаточно много помогает в съемках фильма своими советами, подсказывает, что лучше показать и что зрителю было бы интересно увидеть. Фильм создается при содействии АЖД, Министерства туризма, Минкультуры. Дружба-то, понятно, она останется, но то, что закончатся съемки, и вот это какой-то закончится этот мир, который мы здесь создавали столько лет, вот это вот немножко грустно. Я надеюсь, что за этим фильмом будет еще фильмы. Не про Гиви Каныча, а про другого человека, или про какого-то, не знаю. Короче, что-то другое точно должно быть. Станция Тамыш была открыта в 1949 году. Гиви Зантария работал здесь до начала войны, а в 1994 году решил восстановить здание. Он покрасил стены, расчистил территорию, высадил цветы. Было в одно время, конечно, такое снабжение, так-то не было, но я сам краски покупал, сам как-то красил потихоньку. Но сейчас, как вот Читана восстал, у меня снабжение хорошее, все прекрасно, все дает. Во-первых, сзади, когда он приехал, увидел сзади, что такое положение. Стекла поменяли там, вот. И вот какой ремонт там сделали, видите, 40 лет вообще не было там. Гиви Зантария провел небольшую экскурсию по вокзалу. Участники увлеченно слушали рассказчика и узнавали для себя что-то новое, ведь станция хранит свою большую историю, впрочем, как и Гиви Зантария. Министерство туризма оказывает всяческую поддержку данной команде. Ребята снимают документальный фильм про Гиви Каныча с 2021 года. Ну, в свою очередь, Министерство туризма маленькими, но уверенными шагами вместе с этой командой создает такой фильм, который останется для показов, для гостей. Также мы хотим внедрить эту станцию, Тамышскую станцию вокзала в турмаршрут, для того, чтобы сюда заезжали экскурсанты, проводили здесь экскурсии. Очень интересная локация и вообще сама история.
Сейчас станция работает как грузовая, но Гиви Зантари и Абхазская железная дорога надеются, что скоро здесь появятся пассажиры. Человек, который всю жизнь на этой станции, он этот каждый кирпичик, каждую досточку своими силами, что может, подбивает. Но и руководство железной дороги, видя вот это отношение, вот так, как он относится как к своему ребенку, как к своему дому, естественно, встали рядом, помогают. Станция всегда вычищена, всегда покушена. Сколько бы лет после съемок фильма не прошло, частичка истории станции Тамыш с ее верным начальником Гиви Зантари всегда останется жить на страницах киноистории. Аэлита Арутюнян, Камила Джопуа, Абхазское телевидение.